В Волынской области дети ежедневно подвергаются риску, едва переступая порог школы. С потолка на парты падают куски штукатурки и даже доски. Свое 60-летие здание встретило уже в аварийном состоянии. Учителя всерьез опасаются за безопасность школьников. То, то балки, полностью загнили, и рухнуть. Большой кусок упал на эту парту, полностью накрыв ее. Произошло это во время перемены и никто не пострадал. Доброе, что она падала в нас на перерыве, потому что если как бы на уроке, то мы малень, несчастнее выпадки, несчастнее выпадки, несчастнее выпадки.